есть Подарок. подарочек. Мы его под разделочку делаем, он будет светиться весь, как гирляндочка. Давайте приступать наряжать нашу красивую елочку. Эта елочка у нас новая, мы открываем ее в первый раз. Да. Приступаем. Вот. Как она тяжело открывается. Посмотрите, на ней сколько много снега. Да. О, смотрите, она уже С гирляндой. С гирляндой. Ух ты. Вот тут гирлянда есть. Елку наконец-то мы собрали. Она была тяжелой, но какая она красивая гирляндочка. Смотрите, она прям вся. Теперь наша любимая часть — наряжать елку. Поехали. Давайте. Я хочу такой красивый решать. Смотрите, какой шарик. Еще есть просто такой здесь камушек. Ребятки, мы нарядили нашу елочку, а теперь я приклею пальчики на наши подарочки. Смотрите, мы это тоже сделали, подарочки. Большой баночек на большой подарочек. Они на липучках. А теперь вот это средненький бантик на средний подарочек. А это маленький бантик, мини-бантик на маленький, наш подарочек. Оп, все. Смотрите, как оно все красиво. Сейчас я заколдую. Сейчас будут чудеса. Заколдую елочку, чтобы она светилась. Раз, два, три. Ух ты! Смотрите, она вся светит. И подарочки, смотрите. Что у нас есть? Такой цветник, елочек. Здесь золотой, красивенький. Я скажу, что ребятки, мы нарядили нашу красивенькую елочку. Она красненькая, красивенькая. Вы посмотрите на нее, какая она яркая. Вот посмотрите. Короче, она очень красивая. Понравилась наша елочка, наше видео. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Друзья, вы уже нарядили у себя дома елочку? Если да, пишите в комментариях, я буду читать. Всем пока-пока.